класс, давай мультибаунс, этот свежий став. Всем привет, друзья, всех с новым 2021, кстати, годом. Кто как, кстати, отпраздновал, пишите комментарии, ну, если хотите, ниже под этим видео. Итак, друзья, сегодня мы вместе с вами, кстати, послушаем и заценим, я надеюсь, вам, кстати, понравится, первый класс, как звучит на трэп-битах. Ну, а прежде чем мы начнем, друзья, не забудьте подписаться на канал, поставить палец вверх и комментарий ниже под этим видео. Опять же, по вашему усмотрению. Готовы? Ну, а мы начинаем. Поехали. Надеюсь, вам понравится, вы зацените по достоинству. Все, молчу, а мы слушаем. Тут у нас Гонфлат, Морген и Big Baby Tape, да? Это ребята тоже неплохие. Это для тебя, для нее, это новый бит. Слушайте его, ты читаешь рэп как кретин, и твоя матушка паскуда тянет кокаин. Я стреляю этим текстом тебе в башку, я бизнесмены продаю твоих детей в Польшу. Блин, вот этот трек просто охуенный. Мне он, кстати, так очень нравится. Ну, а по сути, мне все творчество Артема очень нравится. Надеюсь, вас, кстати, так же много, как и меня много. Бля, вообще не то пижу. Говори своей толпе, чтоб меня Богом звали. Твоя жена связана, лежит в моем подвале. Я достал свой член, а ты упал от страха. Надевай шейник, детка, ты моя собака. Это реальный рэп, слушайте вы гей люди. Я зачитаю, а вы подпевайте все шлюхи. Это первый класс стреляет. Суды пидорасов убивает. Каждое слово это пуля, каждая граната. Я все уничтожаю, это ваш конец, ребята. Это первый класс стреляет. Суды пидорасов убивает. Каждое слово это пуля, каждая граната. Я все уничтожаю, как Вторая мировая. Первый класс это снова он, это второй куплет. Это для тебя, для нее, это новый трек. Слушайте его, он читает рэп лучше всех. А твоя матушка паскуда курит крэк. Пиздует сюда, а то я носу в твою машину. Нихуя себе, это просто убийственно. Это же, друзья, Артем Франк, он же первый класс. Пиздуй, сука, или я втяну твою мобилу. Чё ты за мужик, смотри, твои дети в шоке. Ты встаешь с утра пораньше, педик, греешь ноги. Я выбираю баб, я в ней каждую стерву трогал. Я в твою жену даже не ебал с кондоном. Это реальный трек, слушайте все русские перцы. Я зачитаю, а вы подпевайте дружно вместе. Это первый класс стреляет. Суды пидорасов убивает. Каждое слово это пуля, каждая граната. Я все уничтожаю, это ваш конец, ребята. Это первый класс стреляет. Суды пидорасов убивает. Каждое слово это пуля, каждая граната. Я все уничтожаю, как Вторая мировая. Первый класс это снова он, это конец песни. Это чтобы клевый телки на его конец слезли. Слушайте его, это мудрые темы. А твоя мать сосет курские члены. Это класс первый, кто как ненормальный водку жрет. Я тарну твою телку в задницу и кончу в рот. Это класс первый. Это, друзья, просто пиздец. Трек просто убийственный. Я думаю, вам понравилось, как звучит, кстати, на трэп-битах. Давайте дослушаем. Кто обтянет всю твою зарплату? Дай мне микрофон, и я убью твою бригаду. Поймите, что на свете никого круче нет. Если я умру, то тогда умрет русский рэп. Это реальный хит, говорит. Да, я думаю, здесь он полностью прав. Полюбас прав. Все. Ребят, как вам, кстати, данный трек? Как звучит первый класс на трэп-битах? Если вам, кстати, понравилось, обязательно, друзья, подписываемся на канал. Как я до этого говорил, пишем комментарий, жмем на колокольчик, ставим палец. И да, друзья. Итак, друзья, вы, кстати, были на канале Show Reactions. Кстати, не прощаемся. Еще раз всех с наступившим 2021 годом БК. Не прощаемся. Берегите себя и своих близких. Всем пока.